for school. Я не могу тебя попросить, чего? вышел? Так как ты мне вагон составил, да чуть меньше. Противный. Ебать!

Нет, нет. А, вечно. А, вы все... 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 А, вы все. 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 Вы 저드 <목소리도> <목소리도> Починаємо брифінг, який інформацію тіра пов'язано з трансформацією банку проводбанку. Брифінгу приймають участь як Перший голова і перших заступних голова. І, а, Доброго дня, шановні колеги. Як ви знаєте, вчора було прийнято рішення про входження держави в статутний капітал Приватбанку. І починаючи з сьогоднішнього ранку, я з командою представників Міністерства фінансів Національного банку фонду гарантування приступили до цієї процедури. Я з самого ранку знаходжуся в приміщенні Приватбанку. Ми зустрілися з Олександром Валерійовичем до білету. У нас повна кооперація в цьому процесі. Хочу сказати, що всі працівники Національного Приватбанку сьогодні вийшли на роботу, працюють на своїх місцях. Я розумію, думаю, ви бачили, коли заходили сюди. Також хочу проінформувати, що представники Національного банку. І представники антикризової команди сьогодні працюють у всіх територіальних управліннях банку, де здійснюється перерахунок каси для того, щоб ми вивели баланс, звірили залишки і передали банк новому власнику в особі Міністерства фінансів. Ми не відмічаємо сьогодні якоїсь надактивності клієнтської, яка би відрізнялася від роботи в звичайні дні всі відділення банку працюють в штатному режимі. Також я хочу запевнити, що Національний банк докладе всіх зусиль для того, щоб підкріпити банк ліквідністю як безготівковою, так і готівковою, для того, щоб ми могли забезпечити безперебійну роботу відділень банкоматів банку і всієї банківської системи. Я також інформую, що я мав розмову з головами правлінь. Інших комерційних банків, які також відмічають на сьогоднішній день стабільність в роботі банківської системи і ніяких ексцесів, ніяких непередбачених ситуацій в банківській системі на дану годину, на даний час не відмічається. Бугато вважаємо колеги. Вході. достаточно сложных переговоров в конце прошлой недели было принято решение для того, чтобы защитить интересы клиентов и вкладчиков. А наши акционеры приняли решение о согласии на проведение национализации на определенных условиях. Там есть определенные обязательства сторон и основные акционеры банка и Игорь Валерьевич Коломойский и Геннадий Борисович Поголюбов неоднократно подчеркивали, что основным приоритетом для них является выполнение, безусловное выполнение банком всех обязательств перед клиентами. И это очень важно. Мы в течение трех лет последних, вот начиная с событий на Майдане, достаточно сложных лет для нас приоритетным являлась, являлась прежде всего платежная дисциплина. Мы фактически не задержали, даже в самые тяжелые времена мы не задержали ни одного платежа. К моменту перехода банка в руки Минфина. Как мы подошли? Мы выполнили абсолютно все платежные инструкции наших, наших клиентов. Нет ни одной платежной инструкции, которая была, не была выполнена. У нас есть деньги на корреспондентских счетах, как долларовых, так и евровых. У нас, да, конечно же, мы испытываем, испытывали вот последнюю неделю большое, большое давление на ликвидность. Именно поэтому значит, было, были приняты определенные решения. Мы выполнили все платежи, мы зарядили все банкоматы. Банкоматы продолжают работать. Яков Михайлович, по-моему, нас банк еще ни копейки никуда не дал. Васильевич. Да, я прошу прощения, ни копейки никуда не дал, и значит, мы продолжаем работать, заряжать банкоматы, у нас рекорды идут, снятие ежедневное 2 миллиарда гривен, это такого не было даже в период военных действий, тогда были миллиард 700, миллиард 800. Конечно же, вот та информационная атака, которая пошла на банк последние две недели, она и во многом предопределила поведение, значит, нашей и наши решения, которые были связаны с национализацией. Что дальше? Что дальше? Как мы, как мы, как мы это видим и как мы будем в этом деле принимать участие? Значит, я, когда был на совещании в субботу в кабинете министров, которое проводил премьер-министр, я от имени менеджмента и от имени акционеров заверил, что мы сделаем процесс передачи управления как можно более безболезненным и естественным. Ну, конечно, бесшовным совсем сделать его не получится, вот. Да, у нас и опыта такого нет, и не только у нас. Но мы постараемся, чтобы это прошло почти бесшовно. Вы знаете, что назначили председателем правления господина Шлопака. Это очень опытный менеджер. Я разговаривал с ним в субботу, когда узнал об этом, он спрашивал, расспрашивал меня, что происходит в банке. Вы знаете, что Александр Витальевич, он работал в Приватбанке, он был руководителем. Львовского регионального управления. Он работал в Национальном банке в качестве первого заместителя. Он был заместителем, вернее, он был министром экономики, работал министром финансов, работал фактически. Он был первым заместителем главы администрации в администрации Ющенко. То есть он, это, это очень опытный менеджер, это очень опытный менеджер, и его уважают в банке с ним будут работать, его будут поддерживать. Ну, а мы со своей стороны сделаем все необходимое, чтобы он быстро, эффективно начал эту работу. Да, собственно, он уже начал. Первый звонок, который у меня сегодня был утром, значит, он попросил меня организовать взаимодействие. Министерство финансов приняло решение перевести зарплатный проект в Приватбанк. Наверное, это правильно. Ну, Наши сотрудники уже занимаются этим вопросом. А, да, будет определенное сегодня. Надеюсь, только сегодня неудобство у юридических лиц. Они сдают свои платежки в Приват24 в обычном режиме. Эти платежи должны уйти завтра в 9 часов утра. А физические лица не должны почувствовать каких-то там напряжений, не должны почувствовать каких-то проблем. Мне на сегодняшний момент неизвестно о том, что кто-то почувствовал какую-то проблему. Мне неизвестно это. Хотя, ну вы понимаете, в банк, которым обслуживается 18 миллионов клиентов, физических лиц, у нас действующие договора с 18 миллионами клиентами, физическими лицами. Конечно, могут быть какие угодные аксессы, особенно на фоне вот, вот, этой, вот этого перехода, и любая блокировка карточки, или когда банкомат там что-то съел, что-то не додал, это уже вырастает в проблему какого-то вселенского масштаба. Мы все эти вопросы решим. Все на месте, колл-центры работают, все системы работают, все хорошо. Поэтому не... сегодня было сказано много со стороны значит, руководителей. Я как практик вам говорю, я не вижу сегодня, вот на эту минуту, я не вижу сегодня каких-то проблем для клиентов. Не вижу. Они могут возникнуть, я... это, ж... это жизнь. Но на сегодняшний день я их не вижу. Господа, я благодарен очень своему коллективу за 25 лет работы мы построили хорошую машину сегодня правда сказали что это маркетинг это не маркетинг тот кто пользовался приват 24 нашей системой и системой наших конкурентов понимает что там есть как говорят в одессе это две большие разницы это не маркетинг маркетинг это немножко не то окей Uh, uh, коллеги, сегодня все... достаточно напряженный день от того, насколько а, совместные усилиями команды сделаны. Сегодня работа. Завершена. Вопросы даете задать? Да, да, я же сказал, я подводка. Поэтому, пожалуйста, 4 вопроса. Два а, а, банка, два приватбанка. Громадская таблетник не просто здесь, будь ласка, говорится про информационную атаку. О кем вы думаете, она была инициирована? Это Это история покажет история покажет. Я не готов сейчас это комментировать. Сейчас это не важно. Мы договорились, мы договорились, и мы постараемся это соблюдать. Сейчас важно чтобы банк продолжил нормальную работу. Вот эти разбирательства, вот это мы не то сделали, а это не так посчитали, а здесь у нас есть проблемы с залогами, а здесь значит, вы неправильно оцениваете что-то. Это сейчас это, это, не нужно все. Это все не нужно. Сейчас нужно обеспечить, чтобы все было нормально. Когда банк войдет в свою колею, вот, мы напишем каждый свое видение, свои мемуары, и там в этих мемуарах будет рассказано, кто начал какую атаку, ради чего, для чего. Сейчас это не нужно. Пожалуйста, это вы канал СТБ. Все же таки всем хотелось услышать про причину. Причину такого несподеванного решения и национализации. У, у решения Нацбанку говорится про кредитную политику. Что политика кредитного банку, классно, стала одной из причин национализации. Можете вы ответить на это вопрос? Все же таки, почему так сталося? Кому это вопрос? Давайте так. Я один вопрос, один э, на нас банку. Кому это вопрос? Ко мне. Ага, понятно. Э, тот объем. Значит, э, э, Национальный банк изменил порядок порядок учета кредитных рисков. Хотя еще эта инструкция не вошла в действие, она войдет в действие с 1 января, но Национальный банк изменил порядок учета кредитных рисков. И в соответствии с этим порядком кредитных рисков, значит, не, все, не все типы залогов, которые принимались раньше как залоги, учитываются сегодня в этой новой инструкции. Вот в этом основная проблема расхождения между тем, как оценивают международные аудиторы положение банка по состоянию, там, скажем, на 1 января 2016 года, и как это положение оценивает Национальный банк по инструкции, которая будет действовать с 1 января 2017 года. Это право регулятора сделать жесткую инструкцию по учету рисков. Это право регулятора. Нужно ли для Украины сегодня это? Это вопрос к макроэкономистам. Некоторые макроэкономисты считают, что изменение, подобное изменение инструкции и ужесточение, ну кроме вопросов там, чистки там, и так далее, что у нас же все вопросы, значит, это вопрос чистки это вопрос номер один. Но кроме этого, есть же еще и вопрос объема кредитов. То есть сегодня соотношение кредитов и ВВП, при том, что ВВП упал в долларовом исчислении в два раза за два года, соотношение кредитов к ВВП сейчас приближается к 25%. 25%, а станет еще меньше. Это вопрос макроэкономический. Вот. То есть правильно это сделано или нет, это вопрос к наблюдательному совету НБУ, к министру экономики, к, там есть еще определенные органы, которые значит, могут давать какие-то рекомендации. То, что касается банка, мы сегодня переориентировались, переориентировали наши программы прежде всего на кредитование среднего и малого бизнеса. Вы знаете нашу программу КУП, мы хотели бы, чтобы она была поддержана дальше уже по этой программе КУП. Миллион рабочих мест мы должны были сделать до середины следующего года. И по этой программе уже было создано 110 тысяч рабочих мест. Это кредиты до 300 тысяч. Но, конечно, нужно время для того, чтобы мы переориентировались и портфель крупных кредитов заменили портфелем мелких кредитов и мелких суд. Хотя у нас достаточно много мелких суд, то есть количество заемщиков у нас сегодня превышает 4,5 миллиона человек. Это все мелкие суды, там очень много предпринимателей тоже, это не только заемщики, частные лица. Окей, господа, пожалуйста, вопросы Нацбанку, потому что это некорректно. Услуги оплаты комунальних платежей приваджено шкіри. Це все так буде бажати роботи уже всі сервіси сервіс. абсолютно правильно. Абсолютно правильно сьогодні. З точки зору технологій банк ми відмічаємо як самий передовий, самий технологічний ті рішення, які реалізовані на платформі. Приватбанку це можна вважати достоянням країни, і безумовно це краще рішення, які сьогодні є. Всі сервіси будуть працювати в звичайному режимі. І прилежання приватна як свої студіна Україна Валерія Вупіря заявила, що понад 97% корпоративного кредитного портфелю приватбанку пов'язано з його акціонерами. Тобто, фактично, приватбанк кредитував під контрольні компанії. Чи вважається це компаніям капіталу або виведенням во Є процедура оцінки пов'язаних осіб. Згідно цієї процедури, яку проводив Національний банк, це так: кількість кредитів по наших оцінках, які видані по оцінці пов'язаних осіб, складає понад 90%. Вважати, що це виведення капіталу за кордон в офшорі ні. Це не не є не є той. Я б я б так не говорив, тому що е, більшість кредитів була видана компаніям, які працюють на Україні. Єдине, що сьогодні по наших оцінках ризиків для е, такої категорії клієнтів повинні бути відповідні застави, повинні бути сформовані відповідні резерви, якщо таких застав немає, або кредит не обслуговується згідно тих правил, яких він був виданий. Я хотел, бы, я хотел бы прокомментировать. Ну, э, цифры 97%, это, вы знаете, это, это преувеличение уже в любом случае, э, потому что когда называются такие цифры большие, это значит, э, ну, что-то не совсем точно. Я хочу вам объяснить еще одну вещь. Вот что произошло с портфелем банка за эти два года. А, э, Фактически в долларовом исчислении портфель банка уменьшился в два раза. Было возвращено очень много кредитов. Ведь если посмотреть на то, какие у нас были оттоки депозитные, у нас оттоки были порядка 70 миллиардов гривен, даже больше, они были рефинансированы Национальным банком на 38%. Для того, чтобы держаться в условиях оттоков депозитных, мы сокращали наш кредитный портфель. Мы сокращали наш кредитный портфель и, значит, мы сокращали наш кредитный портфель и, конечно же, гасили самые лучшие кредиты, а не самые худшие кредиты. В целом ряде случаев банк стал собственником заложенного имущества и через эту процедуру стал связанным лицом с заемщиком. Я понимаю желание регулятора сказать, что все проблемы ⁇ это проблемы акционеров. Вы помните, с чего все началось? В 2014 году было принято решение, закон принят о ответственности значит, акционеров за ситуацию в банке, за экономические последствия там, и так далее. Я не помню, может, вы помните номер или там название, но да, ну, какой-то там закон был принят. И вот с тех пор есть совершенно четкое, целенаправленное желание доказать, что все проблемы, любые проблемы связаны только с деятельностью акционеров. Конечно же, это не совсем так. Это же не, это не совсем так и ну, объявить то можно что это все связанные лица, но эта позиция же не выдерживает не то что там судебного разбирательства, она даже логического разбирательства не выдерживает. Вот. но еще раз я хотел бы, чтобы мы сейчас не занимались этими вопросами потому что если мы пойдем сейчас в область значит, историческую, мы там застрянем. я считаю, что сейчас основная задача, это сделать работу сделать так чтобы банк работал вот чтобы все эти фотожабы там где и, и поговорки ударим счетами по планшетам значит все это оказалось неправдой я подчеркиваю неправдой У меня банк это наш ребенок это наш ребенок, мы хотим, чтобы он вырос, чтобы он пошел в школу, в институт и так далее, и так далее. Мы хотим, чтобы он работал и обслуживал клиентов. Вот это сейчас наша самая главная задача с Нацбанком, а не припираться, а вот это связано, вот это не связано. Это время уже прошло. Здесь разбирательства, если и будут, то они там потом будут и не, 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 не с нашей командой там, и так далее. Сейчас не надо, это не интересно сейчас. Сейчас интересно, чтобы все восстановилось и нормально работало. Правильно я говорю? Абсолютно правильно. Ну вот и все. А дальше посмотрим. У нас полное взаимодействие, и мы все сделаем как надо. Спасибо. Спасибо. Спасибо.